сегодняшней, так скажем, пресс-конференции или конференции у нас будет «Офис будущего». И фильм, научный фильм, который будет после него, тоже связан с будущим. Поэтому, я думаю, это прекрасный концептуальный выход. И что ж. А сколько примерно будет? Презентация? Да, презентация будет минут 30-40. Ага, спасибо. Вот. Ну что ж, я думаю, можно дать старт, поаплодировать и... Сегодня будет... Кто видел информацию вообще о сегодняшнем мероприятии? Поднимите, пожалуйста. Да. И кто видел... Давайте говорить напрямую. Кто видел ту красивую цифру, которая там была? Замечательно. Понятная мотивация, наверное, да? Я скажу сразу, это не студенты делали, это коллаборация нашей администрации и сотового оператора Теле2. Администрация нашего вуза и Теле2 решили выбрать несколько лучших проектов по направлению «Офис будущего». Офис сотового оператора 2025 года. Так вот, о размерах стипендий, о том, как ее можно получить, по каким метрикам, характеристикам она будет выдаваться, нам сегодня расскажут. А сейчас я бы хотел пригласить для приветственного слова доктора технических наук, профессора, ректора Бурятского государственного университета Николая Чемушкина. Добрый день, уважаемые ребята. Видите, я для встречи с вами даже галстук специально стал одевать так, чтобы действительно было более комфортно всем и на трибуну не пойду. Но прежде всего хотел поблагодарить наших партнеров Теле2, руководство, тем, что они выступили инициаторами такого хорошего проекта, «Офис будущего», конкурсного проекта, и профинансировали этот проект. Это здорово. Вы знаете, что наш университет в этом году летом был участником проекта «Остров». Наверное, в соцсетях смотрели, видели, у нас информация была на сайте, в прессе эта информация была. Наши коллеги, мои коллеги, ваши преподаватели из числа, так сказать, наиболее молодых и дерзких, скажем так, поучаствовали в этом проекте. Сколково и наш университет там занял в общекомандном зачете 20 место. Ну, представьте, из 300 команд, из которых почти 200 были вузы, значит, мы вышли на 20 место. И попали таким образом в 30-ку вузов, которые заключили меморандум сотрудничества с агентством стратегических инициатив. Ну, здесь, наверное, у нас наиболее активная часть нашего студенчества. Ну, наверное, позавчера у нас была встреча с ОСИ, приезжал директор департамента по государственному устройству, да, по городскому устройству. Наверное, кто-то участвовал уже в этом разговоре с Илья, по-моему, Георгиевич, да? Вот это очень здорово, и сегодня у нас формируется уже программа Зимнего острова. Вы знаете, что мы провели стратегическую сессию летом для преподавателей, организовали проектный офис в университете и, собственно говоря, ждем проектов также и от студенчества. Поэтому те проекты, которые мы делаем совместно с нашими спонсорами и предприятиями, которые заинтересованы в вас как работодатели, эти проекты могут быть востребованы в стенах нашего университета. Поэтому я приглашаю всех заниматься проектной деятельностью. Проектный офис у нас есть. Есть Федерация студенческого самоуправления, поэтому, пожалуйста, включайтесь в работу. Молодые, креативные идеи всегда находят поддержку у нас. Вы знаете, что у нас сегодня это не первый опыт сотрудничества с нашими работодателями, компаниями. У нас есть опыт сотрудничества там, со Сбербанком, вы знаете, у вас есть карта Сбербанка, да, такие, значит, они предоставляют также стипендии, предоставляют конкурсные процедуры. А другие компании, которые сегодня с нами сотрудничают, это, на мой взгляд, здорово, что работодатели повернулись лицом в сторону образования, понимая, что без высшего образования нельзя спроектировать, значит, свой бизнес. Потому что сегодня ребята, которые имеют качественное высшее образование, все-таки имеют гораздо более шансов продвинуться внутри социальной лестницы в любой компании. Я приглашаю вас быть также активными. Я думаю, что здесь сегодня часть нашей
студенческой лиге находятся, не все, так понимаю, но часть, которая сегодня участвовала вот в этом хорошем проекте компании Теле2. Поэтому давайте просто поблагодарим за то, что компания к нам пришла вот с такой инициативой. Я думаю, что это хорошо. Давайте поддержим. Спасибо. Спасибо. Если ко мне есть вопросы, я готов ответить. Нет? Спасибо. Спасибо большое, Николай Ильич. Я вас покину, ребята, потому что мы зря слышали русский. Спасибо большое. Спасибо. Ну что ж, ребят, открыли. Можно, наверное, приступать к самой презентации, что это такое, как это будет и какая механика будет тех проектов, которые будут награждены. И для этого предоставляю слово коммерческому директору Бурятского. Нормально так слышно, да? Официоза какой-то начинается. И для этого я бы хотел пригласить сюда коммерческого директора бурятского филиала Теле2 Олесю Степанову. Здравствуйте, уважаемые друзья. Мы, в принципе, сегодня уже вам сказали, что мы собрались для того, чтобы рассказать вам о конкурсе, который проводит компания Теле2 для вас, для студентов Бурятского государственного университета. Так, ну и пойдем по порядку. Немножко расскажу о нас. Компания Теле2 – это самый быстрорастущий мобильный игрок на российском рынке, единственный сотовый оператор, который сумел значительно прирасти по доле рынка за последние 3 года. Кроме того, наша компания является лидером отрасли по такому показателю, как НПС. Это показатель лояльности, готовности рекомендовать нас другому. Наша компания Теле2 – это альтернативный оператор. Почему альтернативный? Потому что мы создаем альтернативу тем рыночным устоям, тем рыночным законам, которые существуют сейчас. Мы предлагаем посмотреть на мобильную связь под новым углом. И кроме этого мы предлагаем, даем нашим абонентам нечто большее, чем только мобильная связь. Наша компания живет по другим правилам, это наша креативная компания. Мы понимаем, что сейчас мобильная сотовая связь – это очень узкое понятие. Абонентам необходимо больше, чем просто получить сотовую связь. Поэтому в рамках концепции «Другие правила» наша компания выводит на рынок уникальные предложения, которые выходят за пределы традиционного телекома. Поэтому, собственно говоря, мы предлагаем вам принять участие и получить именную стипендию Теле2. Что для этого необходимо? Ну, необходимо включить воображение и представить, каким вы видите салон сотового оператора в 2025 году. Ну, воображение, конечно, воображением, но тем не менее этот салон должен осуществлять те задачи, которые, в принципе, поставлены перед салоном. То есть он должен привлекать трафик, то есть поток клиентов. Далее он должен конвертировать данный трафик, он должен конвертировать данный трафик в продажи, ну и поддерживать лояльность клиентов и отвечать тем запросам, с которыми пришел клиент в данный салон. Можно пофантазировать не только о том, какой должен быть дизайн, да, но и о том, за какими услугами пришли в салон клиенты и вообще какой вот этот новый клиент салона 2025 года. Мы предлагаем вам для того, чтобы вам было легче решать данный кейс, обратиться к опыту других операторов в мире, не только опыту российских операторов, да, но и других операторов, посмотреть на опыт вендоров других товаров и услуг, ну и вообще посмотреть на тренды, которые существуют в телекоме в настоящий момент. Каковы критерии оценки? Ну, естественно, для успешного решения кейса он должен быть реалистичным, то есть тот салон, который вы нам представите, нафантазируете,
Он должен быть инновационным, то есть содержать что-то новое, отличное текущей ситуации, да, решать задачи салона, те, которые я озвучила, да, по притоку трафика и так далее. Ну и, естественно, быть наглядным. А сейчас я хочу вам мы хотим вам показать несколько примеров из практики Теле2, и я на время передам слово руководителю службы продаж Наталье Лиманжаро. Всем привет! Хочу сказать, что Теле2 постоянно ищет то, чем может удивить своих клиентов и привлечь новых посетителей в наши салоны. Расскажу несколько проектов, которые сейчас успешно действуют в Москве. Первый формат – это Digital кофейня. На самом деле это первый на российском рынке опыт сотрудничества телеком-компании и ресторанного бизнеса. Выглядит это так: торговый зал, сам салон и плюс в нем расположена кофейня. Следующий проект – это шоурум AliExpress в салонах Теле2. На самом деле этот проект показывает, что границы между онлайном и офлайном можно полностью стереть. В этих салонах находятся витрины с товарами этого крупного онлайн-гипермаркета. Товары эти может клиент протестировать, и если ему понравится, он может сделать заказ. Еще один формат, который сейчас в этом году успешно открываются салоны в цифровом формате, мы его называем 3.0. Он решает несколько очень важных задач, по нашему мнению. Во-первых, мы уходим от обслуживания только около ресепшена. У нас продавцы-консультанты могут обслуживать клиента в любом конце торгового зала. Также мы уходим полностью от бумажных рекламных каких-то постеров, бумажной рекламы. Переходим на цифровую рекламу, переводим ценники тоже в цифровой режим. Также в этих салонах представлены витрины Samsung и Huawei, где доступны на цифровых ценниках технические характеристики смартфонов, отзывы и рейтинг. В скором времени в нашем городе откроется формат в формате 3.0. Я призываю вас быть активными, участвовать в нашем проекте, и мы пригласим вас обязательно на открытие. Спасибо, Наталья. Ну а дальше перейдем к организационным моментам. Ой. Так, ну и самая приятная новость, в принципе, мы с нее начали, да, потому что все подняли руки и подтвердили, что да, они видели тот размер стипендий, который получит участник, занявший первое место, да. По результатам оценки конкурсных работ будет выявлено 3 места. За первое место победитель получит стипендию 100 000 рублей. Ну а дальше второе и третье место тоже видны, да, в принципе, суммы. Что необходимо сделать? Ну, во-первых, кто может принять участие в конкурсе? В конкурсе могут принять участие студенты, ну, то есть вы, да, Бурятского государственного университета, очного обучения, у которых нет задолженности. Над кейсом могут работать как команда, так кейс может быть решен индивидуально. Основная задача – это своевременно подать заявление, к чему мы сейчас вас призываем. Заявление на участие в конкурсе будет у нас проходить до 20 декабря. Сам конкурс будет состоять из нескольких этапов. Это, в принципе, тот важный этап, который я озвучила, подача заявления, да, а далее выполнение практического задания и передача его для заочного рассмотрения. По результатам заочного рассмотрения конкурса в апреле 2020 года пройдет презентация работ в очном формате, ну, где будут определены, в принципе,
победителей данного конкурса. О том, как можно подать заявление, я сейчас передам слово Федерации студенческого самоуправления Бурятского государственного университета. Как вам, друзья, кофе? Кто не пробовал кофе? Поднимите руки. А стаканчики у вас на руках? На стаканчиках у вас есть QR-код. Полностью скопированный QR-код с экрана. Вы можете прямо сейчас на него кликнуть, и вам откроется ссылка на регистрацию, ссылка на заявку. Это онлайн формат регистрации для участия в этой стипендии. Также у вас есть возможность напрямую обращаться к нам. Мы находимся в главном корпусе, аудитория 0103. Все знаете, да? Это крайняя аудитория по дороге в фойе актового зала и сам актовый зал. Вот. И также у вас на каждом факультете практически есть наш представитель. И вы, наверное, сейчас точно замечаете и видите очень много активности у нас на аккаунтах и в Инстаграме, и ВКонтакте, поэтому там все регистрируется и все отслеживается. Можете писать мне напрямую, можете писать своему представителю. Но лучше будет, если вы заранее сфотографируете и заранее перейдете по QR-коду. QR-код мы оставим, и после презентации, до начала фильма, у вас будет прекрасная возможность подойти, перейти по ссылке и зарегистрироваться. Или обратиться к Алюне, да. Алюна стоит в холле, это девушка в нашей форме, в красной жилетке БГУ, и мы оставим след в вашем сердце. Это наша корпоративная форма. Вот. Ну что, я предлагаю перейти к сессии вопросы и ответы. Если у кого-то есть интересующие вопросы, можете задать прямо сейчас. Если они возникнут у вас в процессе, то можете задавать в процессе и онлайн, и офлайн режимах, если можно так сказать. Давайте тогда еще раз мы тезисно проговорим. У нас сейчас самый главный этап – это этап приема заявок. Этап приема заявок у нас идет до 20 декабря. То есть, условно, у нас осталось 20 дней. И оттуда уже отталкиваясь, это будет первый этап такой воронки, да, оттуда уже отталкиваясь, будут выбираться те проекты, будут даваться кейс. Как сделать, что сделать, какими методами. Если что, мы можем в любой момент, наверное, позвать какую-то экспертную помощь, чтобы нам помогли. То есть этого не будет. Тезисно надо показать офис будущего, офис 2025 года, чтобы это было возможно к реализации. Понимаете? Чтобы не было там космического корабля условно. Вот. В принципе, вот все. Вся презентация, это коротко, ясно и, как говорится, по сути. Четко. Если есть какие-то вопросы, еще раз говорю, можете их задавать. QR-код мы вам оставим, можете по нему перейти. Мы его, наверное, дальше будем продвигать. Да. Ребят, не стесняйтесь, спрашивайте сейчас, потому что сейчас, пока у вас есть коммерческий директор, Да. В каком формате можно предоставить информацию? Презентацию сделать? В каком формате? Да, презентация. Презентация и защита. Давайте посмотрим. Вот. Апрель 2020 года это презентация работ кейсов на очном финале конкурса. сначала заочка. Да, давайте еще раз, я, видимо, быстро пробежала. То есть для того, чтобы участвовать в конкурсе, однозначно нужно подать заявление. Почему мы вас сейчас призываем, в принципе, заявления принимаются до 20 декабря. Далее, в принципе, вы начинаете работать над разработкой кейса. Вся информация будет вам направлена после того, то есть детальная информация, да, для участников будет направлена после того, как вы подадите заявление, в принципе. То есть мы можем, даже есть в планах создать такую группу в WhatsApp и Viber, где можно обсуждать какие-то вопросы, то есть интересующие вас, для того, чтобы по несколько раз не ходить с одним и тем же вопросом к нам. Да? Также
также можно ознакомиться с положением о проведении данного конкурса, который в настоящее время выложен на сайте вашего учебного заведения. Да, работа должна состоять из нескольких частей, то есть это вступительная часть, теоретическая, это должна быть презентация, ну и выклады какие-то по кейсу. Мы не ограничиваем вас в каких-то там конкретных рамках, поскольку мы действуем в рамках нашей концепции «Другие правила». Если вы хотите выйти за рамки данных озвученных частей, да, кейса, ну, ради Бога, пожалуйста, вы можете это сделать. Я ответила, нет? А если работать в команде, то заявку подавать одному человеку? Да, заявку подает один человек, капитан команды. Далее команда уже, если команда побеждает, сама команда решает, каким образом она распределяет полученные денежные средства. Но заявку подает один, и в принципе стипендия будет перечисляться вот, капитану команды. А единовременно будет формулироваться? Единовременно. Ребят, еще вопросы? Не стесняйтесь, задавайте. Лучше задать сейчас на самом деле. Извините, а вы не думали вообще отказаться от салонов? Ну вообще, чтобы их не было, потому что, например, у Йоты, у нее нету салонов. Там максимум выдача симки и все. Но салон у нас выполняет не только функции выдачи сим-карт, он оказывает ряд дополнительных услуг, в которых нуждаются клиенты, которые он не может получить через личный кабинет. То есть я думаю, что пока такой задачи перед нашей компанией не стоит закрыть все салоны, отказаться от них. Как идея можно, Можно, да, как-то опробировать, чтобы это было минимальное, наверное, минимально. присутствие человека. То есть, Это салон без салона. Можно. да? Да. Ну вот, видите. Мы Еще вопрос. Мы начинаем подсказки. У меня вопрос, откуда вам взять статистическую информацию? Например, о количестве пользующихся людей ваших или Статистику? категории. Откуда это знаете? Для чего вам нужна статистика? Ну, для каких целей? Вы фантазируете, у вас вымышленный салон, то есть насколько она вам нужна в работе статистики? Да. Ну, если она вам нужна, на самом деле, в работе, можно посмотреть на официальных сайтах, то есть у нас, в принципе, вся информация доступна, да? Да, то есть можно туда зайти, посмотреть. Еще вопросы есть? Салон надо придумать так, чтобы завлечь покупателей. Или как? Ну, вообще, это задача салона, чтобы привлекать трафик, о чем мы, собственно, и говорили, что это, да, на одном из слайдов, там, да, и нет, еще. Вот. Да, то есть мы, в принципе, я это быстро проговорила, может быть, да. Основная задача салона, она, в принципе, как сейчас, так и она остается в будущем, это привлечь трафик. А по трафику мы понимаем наших покупателей, да, что мы хотим, чтобы в этот салон шли за покупками. Ну и вторая, естественная задача – это конвертировать трафик в продажи, то есть не только зашли, посмотрели и вышли, а совершили какую-то покупку, да, совершили какое-то действие. Спасибо. Все, есть вопросы? По мне все очевидно и понятно. Вот. Разве что могут быть... Про статистику хороший вопрос. Может быть, из-за того, что как-то можно высчитывать какую-то гипотезу, выдвигать и как бы ее выстраивать, то... Добрый день, меня зовут Виктор, я пиар-менеджер компании Телефалка. Большое спасибо, что пришли на мероприятие. Чуть-чуть отвечу про статистику. Те данные, которые мы можем публиковать, они есть в открытых источниках. Мы каждый квартал раскрываем определенные финансовые показатели. Но есть и данные, которые являются коммерческой тайной, например, объем базовых понятий, либо количество базовых станций. Эти данные мы не разглашаем. Так что интернет в помощь, вся открытая статистика по всем операторам сотовой связи, она есть. И, коллеги, мы еще будем находиться здесь какое-то время, так что можете подходить, задавать вопросы. Спасибо, Виктор.
Самое крутое то, что задает вопрос студент медицинского института про конверсию. Да, спасибо за вопрос. На самом деле такой риторический он, потому что каждый салон индивидуален, и у каждого салона стоят свои задачи. Но скажу вот от своего отдела, что если мы конверсию поднимаем хотя бы на 1-2%, это считается очень круто, потому что посетителей очень много, и мы хотим, конечно, конверсию увеличивать, то есть конвертировать посетителей в реальных покупателей. Ответила на вопрос? Спасибо. В общем, минимальная конверсия, она считается очень хорошей. 1-2%, надеюсь, это немного. Прирост. Прирост. Не 1-2% конверсии. Какую вы хотите целевую аудиторию привлекать в основном? То есть это молодежь, как я понимаю, или больше взрослые люди? Все люди. Да. На самом деле здесь такой вопрос. Мы готовы работать со всеми, да, но, естественно, мы молоды, у нас молодежный бренд, поэтому, да, мы не заинтересованы в том числе и молодежи. Татьяна? Да, я думаю, что это, если это будет идея студенческие, если будет это проект студенческий, то и как бы мы сами знаем свои потребности и как можно упаковать проект и что в него заложить, чтобы нам хотелось сюда идти. То есть это как бы наше видение. Я думаю, что надо будет работать на целевую аудиторию студентов, но как бы беря в учет и всех остальных, так сказать. И да. И по поводу, сразу предвосхищая вопрос по поводу защиты проектов, мы сегодня обсуждали, защита проектов, понятное дело, будет презентация самого проекта, что это будет. И презентацию можно проводить в любой форме. Творческой, подавать ее, мы сегодня обсуждали такой вопрос, вкусно, чтобы комиссия, которая будет принимать вашу работу, ей это понравилось. И с точки зрения самого проекта, и с точки зрения подачи проекта, как она будет подаваться, то есть здесь можно на все, что способен ваш мозг и ваше творчество, можно презентовать. Я думаю, это тоже крутая возможность. Нас здесь не ограничивают. Это круто. Да, это шаг 3. До этого нам надо сделать сам проект, до этого нам надо зарегистрироваться. Самое главное — подать заявку сейчас. Да. Мы тут два голоса. Да. Еще есть вопросы, ребят? Я думаю, что эту сессию вопросы-ответы напрямую мы можем пока закончить и решить, но здесь специалисты Теле2 будут, вы можете конкретно каждому подойти и задать свой интересующий вопрос. Договорились? Все, спасибо большое. Спасибо большое.